Я вот что хочу сказать. Мы столько беседовали, и ты говоришь, будто твоя жизнь окончена. Но ты еще очень молод. Тебя ждет еще столько хорошего. С тех пор, как я стал масоном, я начал жить по-честному. Я будто на все способен. Мы должны жить. И любить должны. И верить, что мир не ограничивается нашей жизнью на этом клочке земли. Есть кто-то выше, это так, Андрей? Ты должен в это поверить. Вот бы это было правдой. Пьер, хочу познакомить тебя с сыном. Да и сестра с отцом тебя уже пару лет не видели. Найдешь время? Для тебя я всегда его найду.